Добро пожаловать в удивительный мир сурков. Эти очаровательные грызуны живут в горах и лесах, создавая сложные системы нор. Но не все так мирно. Они могут быть очень территориальными и защищать свою землю от других сурков. В брачный сезон самцы часто дерутся за внимание самок, чтобы передать свои гены следующему поколению. Несмотря на свои конфликты, эти милые создания остаются одними из самых интересных и забавных животных в дикой природе. Интересно, что слово «сурок» происходит от галло-романского корня «марм», означающего «бормотать». Подписывайтесь на наш канал, чтобы узнать больше о мире животных.